Я никогда не мою посуду руками, но иногда приходится перемывать, потому что остаются остатки еды и разводы. Я решила поменять свои привычные таблетки, и давайте сейчас их проверим. В этот раз я взяла Синергетик, они идут сразу в водорастворимой пленке, которую не нужно снимать, бережем свои ручки. Плюс для меня, что работают даже на быстрой программе. Давайте проверять. И вуаля, посуда чистая, а стаканы без разводов и блестят. Думаю, что этой упаковки в 100 штук хватит надолго.